Константин Ван Шенкин. Снег. На землю белую и дождь, почти недвижной стеной, строится снег все гуще, гуще, и заслоняет свет дневной. Совсем не чувствуя движения, так он медлительно течет, как видно, сила притяжения его к земле едва влечет. За этой белой пеленою поселки скрыты и леса. За этой белой тишиною гудки, звонки и голоса. За этим занавесом белым вся в блеске солнечном зима. За этим мысленным пределом лежит вселенная сама. Так пусть с ней будет все как надо. Прилеты птиц, разливы рек, громов июльских канонада, шумящий дождь, бесшумный снег.